Я приветствую вас всех, дорогие мои друзья, коллеги, братья, сестры, уважаемые отцы. Всем э, рад видеть вас и э, хотел бы вместе с вами уделить несколько минут. У нас, конечно, недостаточно времени для такой обширной темы, темы но хотелось бы э, хотя бы начать рассуждение по поводу катехизаторских традиций ранних катехизаторских традиций, которые сохранились в записях, попробовать реконструировать образ церкви, исходя из этих катехизаторских традиций. Но ну, здесь я хотел бы начать с того, о чем уже упомянул наш дорогой брат Виталий Леонидович. Он обратил внимание на то, что сейчас появляется очень большой интерес к патристике у славянских евангельские христиане, особенно в славянском евангельском сообществе. И курсы э, э, патристики стали чуть ли не обязательными во всех учебных заведениях, это уже нормативно, э, видеть э, изучение э, традиций и наследия раннего христианства. И здесь можно понять, есть целый ряд причин. Э, до э, недавнего времени, еще до конца 90-х годов, было серьезная закрытость и самих евангельских общин, и закрытость общества по отношению к евангельским общин, и противостояние в некотором смысле между традициями, православной традиции, евангельской традиции. Все это, безусловно, наложило большой отпечаток. Вот это и конфронтация, и техническая невозможность использовать весь опыт ранее христианского наследия. Во-вторых, сегодня христианство ищет себя, все формы христианства находятся в некотором поиске. Я, описывая современное христианство, всегда использую термин ⁇ метущееся христианство ⁇ Оно действительно ищет сегодня свое место в обществе, ищет самого себя, потому что появилось много очень смущающих факторов, я не буду подробно на этом останавливаться, но именно эта потеря фундамента заставляет снова обратиться к началам, снова обратиться к первым векам и увидеть, как же христианство начинало свою жизнь и свое служение. Ну, это фактически является поиск самоидентификации поиск самости в христианстве, в столкновении с другим, в столкновении с обществом, в столкновении с другими традициями. И есть некоторые особенности, на чем я хотел бы хотя бы обратить внимание, коротко обратить внимание, особенности того, как евангельское, славянское евангельское христианство обращается к патристике или к истории философии. Первое, Особенность заключается в том, что вот этот лозунг не неопатристики отцов Георгия Флоровского там и Лоскова, которые говорили о том, что надо назад к отцам, переосмысливается в славянском евангельском христианстве. И этот лозунг не повторяется, не копируется. Собственно, идея не в том, чтобы вернуться назад к отцам. А идея как раз в другом, вперед с отцами. Вот так вот можно сформулировать то, что сегодня происходит. Это совсем не неопатристика. Надо сказать, что неопатристические писатели второй половины 20 века, на которых часто ссылаются, обращаются, они в основном акцентировали внимание на греческой философии. Более того, вы знаете, что Флоровский даже неоднократно заявлял, что быть христианином это значит быть греком. Он подчеркивал, что Новый Завет написан в э, терминах греческой традиции, это не только язык, это парадигма понятий э, языка. И поскольку нашим авторитетом, как говорил Флоровский, является Новый Завет, э, то есть э, греческая философия э, стала основным языком патристики. Это в неопатристике. Но если посмотреть более внимательно на патристические, патристические наследия, посмотреть более внимательно не глазами Флоровского, не неопатристическими очками, а с точки зрения евангельского христианства, то мы обратим внимание на то, о чем вчера мимоходом, но очень точно заметил отец Кирилл. Он сказал, что, собственно, все ранние богословы, все так называемые отцы церкви или э, апостольские ученики, они фактически были экзегетами в первую очередь, и это э, составляет главное наследие собственно ранней патристики, то есть они опирались на Библию, на библейский текст, они опирались на библейскую лексику, хотя, конечно же, они пользовались греческой парадигмой, понятие это вполне понятно. Но э, все-таки это был совершенно другой путь, который, э, собственно, об, был обозначен. И только позже, наверное, все-таки греческое, начиная уже где-то с 4 века, уже полностью происходит шифт, э, вот этот переход на, э, на греческие э, философские термины и терминологии. Вторая особенность, на что я хотел бы на что обратить внимание, связана с понятием эклезиологии. Если первое, что я говорил, это было патристика, своеобразное представление о патристике с точки зрения с перспективы евангельского христианства. Второе это эклезиология. Эклезиология за последние 150 лет тоже претерпела Собственно, скачок, развития, и э, вчера тоже я э, очень жалею, что сейчас нет э, Кирилла, который дал мне вчера очень хороший старт. Но ну, я надеюсь, что большинство, или половина присутствующих слышали его доклад, и мне нет необходимости повторять, мы идем где-то очень близкими э, в этом смысле путями, э, оценивая развитие клизиологии. Он обращал внимание, что эклезиология именно за последние где-то 150 лет, наверное, сделала колоссальный скачок и, собственно, стала развиваться как наука в нашем сегодняшнем понимании. И он тоже обращал внимание, что одним из факторов, он даже считает это решающим фактором, было то, что появляются новые критические методы исследования. Я бы я это формулировал предварительно как секуляризация как э, появление, э, собственно, совершенно других подходов и приемов для того, чтобы оценивать э, и все богословские дисциплины, и церковь в том числе. Во-вторых, э, я хотел бы обратить внимание, что интерес к эпистеологии связан да, с сближением церквей, с тем, что церкви стали видеть друг друга появилось движение и коммунистическое движение, ну и вообще богословские контакты между церквями и как бы в зеркале других традиций все стали осмысливать, а кто же мы такие. То есть, необходимость осмысления церкви как таковой. Где моя группа в теле Христа, если мы пользуемся такими метафорами, где моя группа, вообще в церкви, в храме и так далее. Ну, как бы не называть, как бы не формулировать или не описывать церковь, поиск своей традиции заставляет богословски проанализировать, а что же такое церковь вообще. А тут еще добавляется опасность раствориться в различных ну, социальных сетях, скажем, в различных группах общения которые возникают, где, где церковь в таком обществе, и что такое церковь в таком обществе. Именно это, на мой взгляд, заставило экклезиологию развиваться, и экклезиология по-прежнему, наверное, является одной из лидирующих областей богословия, в которых последние, наверное, 50 лет идут очень заметные исследования и изучения. А. Ну, а есть ли чисто внешние причины, чисто организационный кризис? Некоторые церкви даже получили такое легкое название «Disappearing Church» – «Исчезающие церкви». Кроме появляющихся церкви, есть еще исчезающие церкви. Ну, вот, скажем, церковь в Шотландии иногда называют именно такая «Исчезающая церковь». Или вообще поиск новых форм, та же самая Появляющаяся церковь, хотя, может это очень неточное название, к сожалению, уже его изменить нельзя, но идея была в развивающейся церкви, церкви, которая появляется в новых совершенно формах. А какими признаками обладает подобного рода церковь, скажем, интернет-церковь? Это церковь или это не церковь? Где там эклезиологические признаки? И что вообще такое эклезиологические признаки? Все это составляет даже в развитие апостоличности как признака правильной церкви. Но оказывается, этого недостаточно. Другие вызовы заставили сформулировать, опять-таки это специальная тема для рассуждения, но заставили сформулировать лишь четырех измерениях физиологического пространства. Единая, святая, соборная, апостольская. Причем Кюнг тоже понимает и высказывает в своей книге церковь, высказывает эти мнение о том, что реально, когда мы смотрим на общину, применить эти признаки не так легко. Он даже делает такое заявление, что в церковь надо верить, а не ее критиковать или ее восхищаться ею или как-то иначе к ней относиться. То есть есть отличие между церковью видимой, которая проявляется в конкретной общине, и может быть вот этой декларацией с точки зрения Кюнга. Но если мы посмотрим на то, как практиковалось домостроительство церковных в первые века, то здесь, наверное, мы сможем многое подчеркнуть для нашей практической жизни. Единая святая соборная апостольская. Ну, я не буду останавливаться на многих признаках, я бы выделил только один, святая церковь. Для этого мне хотелось бы обратить внимание на две особенности общин, которые приводят к понятию, как они определяют представление святости. Первое понятие это было инаковость. Инаковость общин, то есть общины ранее христианские отличались, они хотели быть другими. Это должен быть другой народ и второй э, признак это была целостность целостность э, ну я это понятие э, трудно описать его до конца но это требуется тоже достаточное время но это имеется в виду английский термин integrity э, не в том э, то есть целостность в том что они были э, гармонически целостные они не были раздвоенные вот в этом вот э, смысл этой целостности. Они жили так, как говорили. Вот, наверное, это самое простое определение целостности. И говорили так, как жили. Вот, вот эта целостность поведения, это была очень характерная особенность ранее христианского понимания э, церкви. Инаковость, э, инаковость восприятия. Э, себя как другой мир. Ну, ладно, давайте уже пойдем. Я хотел уже пропустить, но, наверное, все-таки надо обратить внимание на это более подробно. Общины веры воспринимали себя как мир иной. Начинается это еще с библейских времен, когда Петр пишет о каком-то народе святом, священство царственное, люди взятые в удел. И также э, описывают апологеты. Иустин Философ, мученик в начале II века, пишет, «Христиане не различаются от прочих людей ни страной, ни языком, ни житейскими обычаями. Они не населяют где-либо особенных городов, не употребляют какого-либо необыкновенного наречия и ведут жизнь ни в чем не отличную от других. Живут они в своем отечестве, но как пришельцы. Имеют участие во всем, как граждане, и все терпят, как чужестранцы. Для них всякая чужая страна есть отечество, и всякое отечество – чужая страна. Они вступают в брак, как все, рождают детей, только не бросают их. Они имеют трапезу общую, но непростую. Они во плоти, но живут не по плоти. Находятся на земле, на суть граждане небесные. Повинуются постановлением законом, Законов, но, свою жизнь, но своей жизнью превосходят сами законы. Они любят всех, и все бывают преследуемы. Их не знают, но осуждают, уменьшают их, но они животворятся. Они бедны, но многих обогащают. Всего лишены, и всем изобилы. Ну, это как бы вот рефлексия на выражение апостола Павла, но это уже начало второго века. И это описание, которое дает э, Палагет, э, показывая, как живут христианские общины. Это то, что я называю инаковостью жизни. Ну и целостность или жизнь по вере. Э, как писал Ярослав Пеликан в своей работе, образ благо... богопочитания заключался в следующих двух вещах. В точном познании догматов благочестия и в добрых делах и одно без другого Богу не угодно. И вот эти два признака, на мой взгляд, формировали то, что делало общину святой, представление о святости, инаковость и целостность в поведении в жизни. Святость при этом в этот период воспринимали не как положение во Христе, не святость подвижников, а, собственно, в библейском представлении, как кадош, отделенный, предназначенный для другого, для э, высшего мира, не для этого э, материального профанного мира. Э, то есть э, э, это то направление святости, которое на сегодняшний день вышло собственно, из внимания эклезиологов и очень редко встречается э, в описании общины как эклезиологический церковный признак. Вот, например, в официальном православном катехизисе Олега Давиденкова пишется «Церковь – это собрание не святых, но освящается, и поэтому признает свои членами не только праведников, но и грешников». Эта мысль настойчиво подчеркивается в притчах спасителя о пшенице и плевелах, о неводе и так далее. Мирослав Вольф пишет об этом же в своей книге «По подобию нашего. «Не стоит проводить слишком резкую границу между теми, кто принадлежит церкви, и теми, кто находится за ее пределами. Церковь самопровозглашенных святых неизбежно вырождается в собрании самоволь, самодовольных лицемеров». Очень хорошее выражение. И боязнь вот этого лицемерия, боязнь, может быть, вот такого показного, показной святости и приводит к тому, что фактически э, э, элиминируется, удаляется, как бы э, редуцируется признак святости из описаний современных общин. Э, это именно основное. Вот, как пишет Вольф дальше. Хотя Санта Экклесия должна жить без пятна и порока, церковность зависит не от святости ее члена, а исключительно от присутствия Христа освещающего их, иными словами, от присутствия Христа, который обещал быть везде, где люди собираются, во имя Его, верят в Его в Спасителя и признают его своим Господом, чтобы жить в силе Духа Святого. То есть святость, как признак Церкви, переносится на Христа, на позиционную святость святых, но не на реальные плоды святости в жизни. Это как бы уходит из внимания. Но так ли было в патристический период? И вот здесь вот я приготовил как бы основную часть своего выступления, которое я не где я пытаюсь показать на, на том, что такое катехизация, которая означала не только научение. Это был гораздо более широкий процесс. И, может быть, мы когда-нибудь сможем остановиться на этом поподробнее. Потому что катехизация включала в себя отбор кандидатов. Очень серьезный отбор. И это легко показать на э, э, текстах. Ну, вот, более всего я хотел остановиться на апостольском предании и политаринского э, Ну, э, собственно, наверное, только... Одно я, один, одну цитату только покажу. Как серьезно подходили к тому, чтобы вводить новых членов в общину, не только как полно, полноценных членов, принявших крещение, не только как подготовку крещения, но и Иполит Римский, и Этерия Квитанская, на которую я хотел бы много обратить внимание, и вы можете почитать в нашем 13 номере «Альмонаха Богомыслия» опубликованы тексты, как раз то, что условно называется «Итерия письма паломника, или паломницы, правильнее, письма паломницы IV века, которая описывает свое путешествие в Иерусалим и очень подробно описывает и отбор кандидатов для катехизации. Сам процесс катехизации подробно описывает и испытания, которые проходят кандидаты после того, как они прослушали серьезнейший курс по три часа каждый день. Они слушают лекции, это в Иерусалимской восточной традиции, три часа каждый день, 6 утра они слушают лекции, э, по епископ читает личный епископ читает лекции, хотя первичную потоку проводят пресвитера. Потом епископ лично читает в течение э, шести недель. Каждый день, шесть недель, ну, иногда ше, не 6 недель, наверное, речь идет о Великом Посте. Э, длительность его менялась, и мы не знаем точно, какая она была в Иерусалиме в это время, но порядок примерно такой. То есть это серьезнейшая подготовка, потом они сдают экзамен, э, отдают, как говорят, символ веры, отдача символа веры происходит. То есть это... Это очень серьезнейшая практика. И практика не только Иерусалимская 4 века. И политримские, это североафриканская практика, практика, которая латино говорящих церквах в самом Риме была. И она еще более строгая. Там даже нельзя было войти в общину, вот те, которые впервые приводятся к слушанию слова. Впервые приводятся. Это еще не, не те, которые проходят катехизацию. Пусть проводят, проводятся сначала в присутствии учителей, прежде чем войдет весь народ. И пусть спросят их о причине, вследствие которой они обращаются вере. И те, которые их привели, пусть засвидетельствуют, что приведенные готовы к слушанию слова. Пусть, пусть спросят их об образе жизни, женат ли, раб ли. И если он раб -ли, какого-либо христианина, и Господин его разрешает ли, то пусть слушает слово, если же господин засвидетельствует, что он не достоин, пусть отвергается. То есть, даже на таком уровне только войти и услышать слово, и то идет серьезный отсек. И это на фоне того, что церкви растут. Казалось бы, вот такая политика должна была привести к тому, что церкви закроются, замкнутся, что никакой миссии быть не может. На практике совсем другое мы наблюдаем. То есть, оказывается... Представление о церкви э, как об обществе святых ⁇ это представление более чем характерное. Это, я бы сказал, доминирующее представление в раннем христианстве. Э, христианстве в христианстве, во всяком случае, 3-4 века мы еще это очень четко и ясно наблюдаем. И я думаю, что если мы говорим о рецепции, если мы говорим о том, как э, применить, как отсорбировать э, и выбрать... Э, лучшее в этом периоде и попытаться применить к нашей культуре к нашим особенностям, мы должны, учитывая, конечно, весь опыт лицемерного пребывания и фарисейской святости, мы должны научиться искать это диалектическое равновесие между личной святостью и вместе с тем между тем, чтобы проявлять, быть открытым для мира и научиться говорить с миром на его языке. То есть это очень важная, как мне кажется, эзотерическая особенность ранее христианских общин, которая может помочь церкви найти свое правильное место в этом очень быстро меняющемся мире. К сожалению, мы пропускаем всю, собственно, самую интересную текстологическую такую часть, но... но в статье будет. Да, надеюсь, что это все будет в статье, там вы почитаете и все тексты и Терия и Римского, ну и апостольских преданий, все то, что только существует на сегодняшний день из области катехизации. Еще раз подчеркиваю, катехизация это не только научение, это отбор. Это очень серйозна процедура. отбора. Это целый проект, сьогоднішнього языком говоря. Проєкт це у того време. Спасибо. У нас є буквально можливо час на одне-два питання. Інші питання можна буде під час смачної кауре. Задати і подискутувати. Будь ласка. Справді є е, питання, які стосуються. Ми, ми говоримо останнім часом про так звану концепцію нової а, знаєте, За останній рік я все більше і більше розумію, чому екрізіологічна ну, екрізіологія, екрізіологічне вчення є ну, край важливим для в контексті розвитку. Так? Нової динаміки законних сеансу. Але от ви справді заакцентували на е, питанні катехізації, і я знову ж таки міркую в контексті нової флізіології, нової катехізації. Тобто, якою вона повинна бути з вашої точки зору, е, на яких богословських принципах і засадах повинна грунтуватися нова катехізація в новій флізіології? Ну, э, как раз в конце этой презентации я говорю, что если мы верим, что все-таки Церковь себя проявляет именно в общине, в конкретной общине, это означает, что каждая конкретная община должна искать вот это динамическое равновесие между открытостью к миру и э, возможностью принимать всех, обучать всех и э, более строгим отбором для того, чтобы формировать церковное сообщество. То есть вот здесь нельзя пойти только таким путем, что поставить очень жесткие границы, и только если человек уже покаялся, изменился, бросил пить, там ведет хорошую жизнь, тогда мы его только принимаем в катехизацию. Мы его только тогда начинаем учить. Так было. В ранней церкви так было. Но сегодня я не думаю, что хоть одна община готова пойти таким радикальным путем очевидно, придется искать более, более равновесные какие-то пути, готовить людей к тому, чтобы... То есть должна быть, наверное, катехизация в несколько этапов. Сначала катехизация очень открытая, очень широкая, как, собственно, оно и было вот в ранней церкви. Там тоже было два этапа катехизации. Ну, там, на самом деле, еще более сложная система. Ну, то есть, это должна быть катехизация очень широкая, открытая, для того, чтобы люди могли э, получить подключальное представление и соприкоснуться с Богом и с церковью, с христианами. И, наверное, более строгая, серьезная катехизация, которая включает в себя не столько обучение, сколько уже обучение жизни, а не обучение э, чисто схоластическое, такое вот, э, э, ну, богословие. То есть обучение жизни. Это под руководством наставника какая-то э, практика, которую должен проходить, наверное, каждый на, новообращенный человек для того, чтобы его по-настоящему христианство. То есть это, в конечном счете, что я хочу сказать, что это дело общины. Как определить. Нельзя богословски описать вот эти все рецепты и предписать, как должны все поступать. В каждой ситуации, скажем, даже вот в рамках одной традиции в каждой общине могут быть очень серьезные отличия. Опять-таки, как оно и было, и я хотел бы показать в своей работе, что североафриканская и римская практика катехизации значительно отличалась от восточной практики. Это иерусалимская практика катехизации, в частности. Это разные были модели, разные подходы.